господа, ремонт в ванной комнате закончен. Остались маленькие недоделки. Углы белые. Сейчас покажу. Как желательно было сделать. Но здесь, к сожалению, не получилось, углы кривые. Вот видно, даже на стыковочном. Вот такой уклончик там был. Вот такой угол, самый классный. Берете панели подороже и поплотнее, и их можно вот так согнуть. Не надо тогда ни стартовые углы, и вот здесь тоже не надо угловой будет, просто уголочек возьмите по цвету. Вот такой рисуночек. Не намного дороже панели. Труба кривая. Ну ладно. Изначально. Как вам рисуночек? Недорого и сердито. Эти белые углы, конечно, портят. Сейчас покажу, как в туалете. Плинтус пока еще не сделал в туалете. Вот так трубы вывел. Здесь косячки небольшие, но никак не подгонишь здесь по-другому. Можно постараться. Там вон в углу тоже щели небольшие, потому что не подлезешь уже. Потолок был. Пришлось под потолок уже подгонять. Вот и вы видите, как классно, когда такие углы. Без направляющих. Светленькие панельчики расширяют немного, конечно, пространство. Взял на ванну, ну, в туалет другие не стал брать для экономии, чисто для экономии, чтобы если что-то где-то не хватило, чтобы взаимозаменяемые были. Так, собственно, и вышло, пришлось докупать немножко.